дається гушку Сергію Олександровичу. Ні, я, так... я вам розкажу те, чого мало хто знає, що було до взриву на Чорнобильській станції. Було така ікона написана. Знамення Пресвятої Богородиці над храмом святого Пророка Ілії. Тобто було попередження людству, що наближається біда. Короче, в храме святого пророка Илии никогда не было внутри радиации. Он действует и по сегодняшний день и там править Протеорей Николаем. Третий ангел поступил и упала с неба большая звезда, горящая, подобно светильнику. И пала на третью часть рек и на источники вод. Имя всей звезде – Полынь. И третья часть вод сделалась Полынью. И многие из людей умерли от вод, потому что они стали горьки Откровение святого Иоанна Богослова. Полынь, вы все знаете, означает горькая трава. То есть, библейское пророчество, упоминающее Полынь звезду, прямо указывает на город Чернобыль, где 26 апреля 1986 года на атомной станции произошла крупная авария в истории человечества. Техногенная катастрофа. И первые 15 дней, вернее, первые 4 дня, 26 по 28, то есть никто, никто вообще в мире не знал, что произошла авария. И после того, как на Швейцарии, на атомной станции обнаружили радиацию, запросили Польшу. Польша запросила Ответила, что у нас ничего не произошло. Потом запросили э, тогда главу СССР, да, и тогда ответил, я э, не помню, там, э, что там, что в Чернобыле случилась авария. И только после этого начали заместитель министра энергетики и электрификации СССР, срочное донесение. Цитата ПСС «Было секретно рассекретно. То есть я вам зачитаю. 26.04.86. час 21, при выходе на 4 Чернобыльская АЭС, плановый ремонт, после остановки реактора, произошел взрыв в верхней части реакторного отделения. По сообщениям директора Чернобыльской АЭС, при взрыве произошло нарушение крыши и части стеновых панелей реакторного отделения. Несколько панелей крыши машинного зала и блока вспомогательных систем реакторного отделения, а также возгорание крови. В 3 часа 30 минут, 5 минут. возгорание было ликвидировано. Силами персонала АЭС принимаются меры по расколаживанию атомной зоны реактора. По мнению главного управления 3-го премьер СССР Принятие специальных мер, в том числе эвакуации населения города, не требуется. Распитализировано 9 человек эксплуатационного персонала и 25 человек военизированной пожарной охраны. Принимаются меры по ликвидации последствий и расследованию случившегося. Это срочно. Письмо от 27.06.86 года. Об усилении режима секретности при выполнении работ по ликвидации последствий Аварии на ЧАЭС. 111 гла Главное управление Минздрава СССР. Пункт 4. Засекретить все сведения об аварии. Пункт 8. Засекретить сведения о результатах лечения. Пункт 9. Засекретить сведения о степени реактивного заражения персонала, участвующего в ликвидации последствий Аварии. По сегодняшний день... В принципе, даже если взять документальный да, оно не соответствует действительности то что... проблема Чернобыльской катастрофы состоит в том, допустим, взять Хиросиму на Гасаке. Во всем мире взрывы, которые происходят, да, даже вот терроризм и так далее, они замеряются от тротилов в Кто видел Сашечку тротиловую или болванку 2,5 килограмма? То есть все взрывы, они квалифицируются. Тонны, две тонны тротила. То есть в Хиросиме на было по 20 килотонн, 20 тысяч тонн. Урана 235. Чернобыль не готов взорвался. Миллион тысяч тонн. Но не уран. Эти стержни были стронцевые. То есть там получилась полная таблица Менделеева. Никто не изучал и ближе 200 метров туда никто не подлетал. То есть масса 2 тысячи тонн, да? до сих пор плавится, играет, никто не знает, что там происходит. Ну, и нет. Подлетали вертолеты, когда замеряли, температура в реакторе плавления 3000 градусов. Ты будешь рассказывать? Плита, я сам тут написал это, да, еще две тонны на вес. Каждый вот этот четырехгранный над графитовым стержнем, что стоял, 300 килограмм. То есть они как делили. Самый Сам населенный пункт Припять, 3, -3, 3 километра от станции представь. И через 60 часов вот начали эвакуировать. Я встречался с людьми, которые были. Там припятские дачи рядом были. Они стояли как раз на выезде дачи, их не пускали просто на станцию. И мальчик лет 18, и, наверное, когда 16, полностью покрылся бородавками за 2 часа. Это последствия его отец, бывший э, директор, директор начальник поликлиники э, Припяти, он оказался без памяти. То есть он все ходил, записывал, но иногда не попадал уже туда, когда запишутся. Очень большое количество людей, которые были признаны, не были обучены. По основным санитарным правилам 72.80, самый раньше срок допуска людей в зону Чернобыля был 7 лет. И не обязаны были военно обязаны или срочники там ликвидировать аварию. Это нужны были люди специально обученные, в специальном э, и так далее. То есть 31 тысяча человек 1986 -го года, которые принимали участие, они, в принципе, незаконно там принимали участие, даже согласно нашей конституции, действующей на то время. А сейчас мы пожинаем плоды этого. Наша часть. Э -э Саша был у нас в 25-й бригаде. Ребята были тоже надо, на 25-й бригаде. Э, Волк у нас, э, Сергей Владимирович, был со мной в полку, но немного позже приехал. Валера Гавриш был на станции, выдавал, то есть собирал грязное да. все это, чтобы переодевались после работы, а выдавал чистое. Наша часть находилась в основном в зоне лечения, в первой же. зоне опасности. Да. Можно я? Честно. Я подождите. Мы были действительно положены. 25-я бригада. Мы были с ним. Я, я 2 секунды. Были честно. Были на станции. Мы общались 10-километровой зум. А вы знаете, что такое 10-километровый зум? Это вот из 5, 25, 35. Они, а мы были в самой зоне отчуждения, как называлось. Мы, туда не мы не выезжали, мы там служили. И простите, вот у него у меня 10 выездов на станцию и 3 выхода на крышу. Энергоблока 4. Вот честно, почему я еще живу? Я не знаю. Вот, пусть уже расскажет, и я тоже с Да. Я пусть, ну, пусть он дальше расскажет. То есть, часть выставания находилась 8 километров от станции, и эту трубу, да, ее видно было с полка. Рассказали о употреблении. То есть это 8 километров от станции и 7 километров до ближайшего населенного пункта Деброва. Выполняли работы в машинном зале третьего реактора э, почти на второй день, как прием. Ну, там, в принципе, э, такой радиации мощной не было. Но у нас в полку только была радиация 0,24-0,28. Умножаем посуточно, это получается 5 рентген в сутки, только в полку. Плюс выезд на станцию, То есть уже по последним данным у нас еще замполит живой полка в Донецке он живет. Ну, мы общаемся по телефону. То есть нам уже за станцию, за могильники радиацию не писали. То есть полк был на документах, он чистится, он есть, войсковая часть. Но у нас замполит, три человека там в Донецке, и у нас здесь четыре. Все, это 600 человек полка. Ну, Сергей Владимирович. Ми віддаємо да не лишани що життям, до пожертв найдорожчих, хто пішов купічність заради життя та майбутнього, свого народу і всього місця, добрігає кінця нашого життя і виходить наші пам'яті, присвячених 30 й роковинам Чорнобильської країни. Ми щиро дякуємо присутнім на зустрічі відповідального, що знайшли час і завітали до нашого заходу. Ми щиро бажаємо вам здоров'я, особистого ще.

плану заходу. Але ми завжди згадуємо, яка трагічна доля прийшлась на долю українців у ХХ столітті. Хто постарше вже це знає, хто, можливо вперше про це почує. Але дивіться, початок ХХ століття, Перша світова війна, українці вимушені воювати один проти одного проти двох, бо у складі двох держав перебувають Австрогорщини, Російської імперії. Потім три роки визвольних змагань. За те, щоб отримати свою державність, які закінчились прічно і мільйонами жертв. Сталінський жорстокий режим викосив голодомором до десятка мільйонів українців, але не зламав, не поставив на коліно. Друга світова війна, які страшні жертви на нашій цій багатостраждальній землі, яка на два з половиною року була в окупації фашистського режиму. І після цього. Українці залишилися міцною нацією. Афганська війна і там українців загинуло чи не найбільше. Сьогоднішній наш захід наш присвячений 30-м роковинам Чорнобильської трагедії. Хто постарше, то пам'ятає ці дні, мабуть, як вчора, бо це скориснуло всіх. Я щиро опиняюся викидатам сьогодні нас на нашому заході, що вони ціною власного життя, власного здоров'я захистили нас усіх, бо могла бути ще страшніша біда. А вона такою є. Українці кількості своїй, як європейська нація, зменшується щодня. І виною в цьому також трагедія Чорнобиль. І дивіться, початок ХХ століття. Українці знову вимушені згуртуватися і стати як єдиний нечить, великий нечить, могутній народ і відстоїти свою державність уже на сході проти такого, нібито сусіда і брата, як ми завжди звикли про це були говорити. Мабуть, воно не так було. Але ми вистоїмо. Ми станемо великою європейською нацією якою ми завжди були і сподіваюсь, будемо бути. Спасибі всім. Спасибі милощадні. Спасибі десятикласникам Ірині Григорія, яка начать, змогла донести до нас на одному подиху. І те, що вони прониклися бідою, про яку вони сьогодні розповідали, я сподіваюся, всі це прекрасно зрозуміли, хто були в цьому залі. Великове всім спасибі. Хочу покажу вашому закладу, вашим, вашим так сказати, учням, кадетам, які, знаєте, слово Чорнобиль воно поєднується не лише з трагедією, але у деяких людей воно поєднується ще з таким поняттям, як духовний Чорнобиль, інформаційний Чорнобиль, про що розповідав, що скривалося і так далі. Так от я вдячний вашого закладу, що е, не даєте розвиватися в цьому духовному Чорнобилі, е, не, за, не заслужено, щоб були забуті ті люди, які дійсно сміли своє життя, е, дали можливість іншим так сказав, жити, працювати, творити. І, до речі, коли у наших е, малюків були такі іграшки, Ванька Встанька, Юла, так, так. тому і народ такий у нас, як їх не розшатують, вони завжди встають. Тому це були основні, так сказати, ірушки. Ну і матршка, звісно. Три основні, так сказати, ірушки. Якщо людина зрозуміла, суть стільки ірушек, вона встане ну, з будь так сказать, так сказать, дві. Да. Тому дякую вам за запрошення, за заклад.